Здравствуйте, дорогие друзья, с вами Наталья. Вот осталось совсем чуть-чуть, и наступит новый 2021 год. Я вас всех поздравляю. Пускай этот Новый год принесет много новых достижений, радостных событий и счастливых моментов. Желаю, чтобы и на работе, и дома, и в душе у вас всегда царил полный порядок. Любите и будьте любимыми. Желаю вам крепкого здоровья. Особенно это актуально вот именно в почти прошедшем году, исполнение всех ваших желаний. Пусть ваши цветы вас всегда радуют, родные и близкие вас любят и ценят. Всего-всего вам наилучшего. Всем пока, до встречи в новом году. Хоровод свой начинайте, мы про ёлочку споём, про любимую споём. Ну, учитель, давай песенку.
нашим новогодним разбудом. Она росла зимой и летом, школьная зеленая вода. Но тогда в ночи пела песенку, елочка, бай-бай. Мороз мушко мутку дывал, смотри, не замерзай. Мороз мушко мутку дывал, смотри, не замерзай. Вот сердитый волк крысою пробегал. Согревайся, детишками. Чусь, нет, по лесу частому под волосом скрипит. Лошадка мохноногая торопится бежит. Везет лошадка дрожь огромных старичок. Срубил он нашу елочку под самый корешок. Срубил он нашу елочку. Где там наша елочка? Здесь уже? Ой, красавица! У нас самая большая и самая красивая елка! Замечательная елка, самая лучшая. На праздник нам пришла, и много-много радости детишкам принесла. И много-много радости детишкам принесла. А где аплодисменты? Молодцы, ребята! Пусть елка огнями нарядно сверкает, пусть песни и смех здесь звучат, не смолкают. И пусть будет радостным весь этот год. Ну уж очень вы все симпатичный народ.